Приветствую вас снова на моем канале. Сегодня хочу сделать для вас расклад-прогноз на следующую неделю с 22 по 28 февраля 2021 года. Делать ее буду на колоде Уэйта, да, и два кубика буду использовать. Это дом, значит, и планета, которые будут вам покровительствовать на следующей неделе. Все, мешаю карты. Что ждет овнов? И еще посмотрю, достану в конце одну карту из колоды Ошо, чтобы показать вам, какие переживания будут, да, о чем вы будете, ваши внутренние переживания в течение следующей недели. Именно внутренние, потому что Уэйт показывает внешние события, да, которые происходят в жизни, а Ошо покажет внутренние. Хорошо. До Ошо мы дойдем позже. Давайте сначала посмотрим, что вас будет ждать во внешней жизни. Так, первая карта. Фон недели. Вторая карта. Ваша личная жизнь. Ваша карьера, дела. Ваши финансы и ваше здоровье на этой неделе, на следующей неделе. Так, хорошо, что тут у нас на дне колоды? Рыцарь жезлов, да. Ну, скажем, такая остановка, да, потому что в этой колоде тут рыцарь активный, такой же, как вы, но он почему-то решил остановиться. Видимо, ему нужна какая-то передышка. Он куда-то очень активно скакал, ну, нужно подкрепиться и остановиться, да, хорошо. Смотрите. 10-й дом. Карьера играет самую важную роль, да. Какое-то положение в социуме, статус, репутация, профессия, в общем, карьера. И солнце. Очень крутая карта. Это карта такой, знаете, жизненной силы, характера, власти, покровительства. То есть здесь мужская такая энергия. Ну, вы знаете, не знаю, может быть, вы устали от этого, конечно, от всей этой активности в работе. Ну, давайте посмотрим. Ну да, вот вам, пожалуйста, маг. Маг — это вообще мастер своего дела. Это лучший в своем деле. Это тот, кто лучше него никто не делает, да, его работу. Он способен делать все лучше других. Он способен вести за собой людей. Он может обучать людей. Он получает знания свыше, да, и передает их вниз. Он владеет вообще всеми, он владеет всем. У него есть и кубки, и пентакли, и жезлы, да. То есть это человек такой всесторонне развитый, да. Ну вот это очень крутая карта, да. Вы на этой неделе прям способны, знаете, как вам море по колено, да, на этой неделе, и, как говорится, лес по плечу. Поэтому я думаю, что здесь очень активно будет все касаться работы, какая-то прям очень яркая ситуация. Ну вот мы там посмотрим. Давайте сначала посмотрим в личной жизни. В личной жизни туз мечей. Ну, здесь какой-то... Что это может быть? Какой-то прорыв. Успех какой-то, да. Успех и прорыв. Может быть, подписание каких-то документов в любви, да. Давайте сейчас я спрошу, что этот туз показывает. Почему он выпал именно в отношениях? Поясните мне туз мечей. Сила. И отстаивание своих интересов. Борьба. Значит, он здесь показывает борьбу. Вы воюете со своей второй половинкой, да, уступать не хотите. Карта говорит, нужно включать силу, да, и бороться.
Возможно, ваша половинка что-то от вас хочет, да, чтобы что-то изменилось. Но тут карты показывают, что вам нужно отстаивать свое мнение. Отстаивать, бороться, доказывать, потому что, да, у вас своя правда. Вот видите, тут показывает, меч показывает борьбу. Борьбу. Вы, значит, на этой неделе борьба у вас идет, да, с вашей второй половинкой, с вашим партнером. Что-то вы там никак не поделите. Хорошо, что в карьере? А вот в карьере, вы знаете, достижение каких-то результатов. Четверка — это всегда уже результат, то есть все выполнено, и это период отдыха, остановки, когда я наслаждаюсь результатами, когда я просто вот кайфую от того, что у меня получилось в работе, да, я получил какой-то максимум из того, что мог получить, и мне все удалось, все получилось, и я теперь могу на этой неделе позволить себе, да, ну, как бы ничего не делать, скажем так, да, потому что, видимо, на предыдущих неделях вы выложились на максимум. Ну, там видно, поэтому и здесь выпадало, что рыцарь жезлов слез с коня, то есть вы скакали, вы делали, вы прям сделали очень много, и сейчас пришло время отдохнуть, да, отдохнуть просто от работы. Возможно, вы понимаете, так отдохнули от работы, да, проведете время дома, что начнете дома даже уже там порядки наводить и ругаться, да, со своей второй половинкой. Так что дома здесь тоже, да, вам не сильно хорошо сидеть. Так, в финансах что у нас здесь? Рыцарь чаш. Ну, здесь все хорошо. Финансы, как говорится, текут, да, текут к вам своей рекой. Есть у вас тут достаток, да, есть хорошая зарплата, возможно, какое-то получение, может быть, премии, может быть, просто, да, у вас свой бизнес, и деньги просто сами собой приходят, да, на карточку. Бизнес работает, и вы просто получаете какие-то дивиденды, да. Поэтому с деньгами здесь проблем нет, то есть вам не нужно где-то скакать их и добывать, да, они сами приходят к вам. Хорошо, здоровье. Здоровье прекрасная карта. Самочувствие просто шикарное. Карта солнца. Солнце, кстати. Видите? То есть вы себя будете чувствовать вообще просто шикарно. Приподнятое настроение. Все могу, все хочу, все вот готов, понимаете? Вот это столько энергии, что вы готовы везде. Я даже не знаю, усидите ли вы дома, да, потому что карта показывает, что вам желательно передохнуть, да, а она говорит, ну вряд ли вы тут будете отдыхать, тут скорее всего, что вы и на работе ринетесь в бой, и дома выяснять отношения будете, потому что много очень энергии, очень много солнца, очень много этого огня горит в вас. Вы тут не усидите на месте, да, вам трудно будет. Ну хорошо, сейчас мы посмотрим ваше внутреннее состояние. Внешне мы увидели, что вы очень активны. Прям везде все успеваете. И дома, и на работе. Тут даже здоровье. Если вы себя плохо чувствуете, то на следующей неделе, скорее всего, вы выздоровеете, да? Будете уже хорошо себя чувствовать. Хорошо, ваше внутреннее состояние. А что же там внутри происходит, да? Сейчас мы заглянем в вашу душу. Что же там в душе происходит у овнов? Зрелость. Ну, тут вы понимаете, тут вы созрели и готовы отделиться от дерева, да. В душе вы чувствуете себя каким-то особенным от всех, да. Вы такой, знаете, одиночка, да, по своей природе, скорее всего. Вам вот нравится все делать одному, потому что вам кажется, что лучше вас никто не сделает, да. Поэтому тут такая вот, вы получаете какой-то результат, спелость, зрелость. Ваша жизнь наполняется, да, какими-то результатами. Чего-то вы достигаете. И, скорее всего, что это будут какие-то профессиональные успехи, да. Здесь именно профессиональные успехи вас ждут. Вот так вот, овны, да. Вот такая у вас хорошая неделя.
Все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайк, если понравилось, дизлайк, если не понравилось. Комментируйте, подписывайтесь. Да. До скорых новых встреч.